птицы, как любят птицы, как плачут птицы в открытый космос вниз головою. Боясь разбиться, боясь остаться, я научился определяться и оставаться самим собою, не задыхаться. Пустотою я больше не дышу. Спасибо, догорел. И все не просто так, и все не может быть. Тобой переболел. Я больше не дышу. И умер, может быть. И эту пустоту не сможешь никогда ты мною заменить.